Привет, дорогие друзья! Я сегодня такая на фоне матраса и детских рисунков, еще и после бани, щечки такие розовенькие. Давно тут не появлялась, не снимала. И сегодня я с вами хотела поделиться причинами кашля. Возможно, вам также это пригодится. Дело в том, что больше недели я уже кашляю. И сегодня все-таки решила залезть в интернет и понять психосоматику кашля. Среди основных психологических причин кашля является, во-первых, самокритика, во-вторых, это что-то есть внутри, с чем вы хотите поделиться, но не получается, и в-третьих, вы хотите как-то заявить о себе миру и не заявляете, и это проявляется в кашле. Будьте здоровы! Пока!